Всем привет, с вами Рустрэш. И сегодня мы пытаемся взорвать 14 потушителей. Итак, Поехали. Почти у всех огнетушителей просто расплавилась крышка, из-за того, что ее делают из пластика. Но из-за того, что во всех огнетушителях было слишком мало газа, они просто выпустили порошковую массу. Что ж, вот и подошло к концу наше видео. Надеюсь, оно вам понравилось. Всем до встречи и Всем всем пока. пока.